Друзі, вітаю! Я зараз знаходжуся на реабілітації по стану здоров'я, і тому в мене є трохи більше часу, щоб переглядати е ленту і взагалі спостерігати за тим, що відбувається в публічному просторі. І Є деякі речі, які мене дуже злять, і тому я хочу висловити свою думку. тому, ви пробачте, Я перейду на мову, щоб мені було більш е зручніше донести позицію. Річ пойдет о. Е лицемерах, о людях двойных стандартов. Я недавно видел видео некоторых политологов и журналистов, которые публично ходят по интервью людей, отправляют на фронт, отправляют чужих отцов, братьев, сыновей на фронт, всех мобилизировать, всех штурмовать. Я, внимание, я не против мобилизации, я за мобилизацию. Мобилизация ⁇ это естественный процесс. В период полномасштабной войны Это в любой войне Я против лицемерия Я против того, чтобы Подобные люди, которые не имеют отношения К войне, взагали Жодного отношения к до войны не вынимают Но Формируют повестку дня Делают из себя патриотов Это псевдопатриоты На том, что публично клеймят людей Оскорбляют людей Оскорбляют их за трусость за то, что они не пошли э, на войну и надо срочно всех мобилизировать. Но когда речь доходит до них, когда речь доходит до их сыновей, отцов или <coughs>, братьев, то они находят 1500 причин, почему этого делать не надо. Они там донатили, они высвитривали они там репосты, рубили, все рубили. <coughs> В одном и том же интервью, когда журналистка Соколова выславлю свою думку и кажу, что вот всех надо мобилизировать а когда речь заходит за то, вот хорошо, вот если речь дойдет до вашего сына вы готовы будете его отпустить на войну? Она говорит, нет, ну как бы это надо у него уже спросить, готов ли он или пан Будкевич, журналист который высказывал публично позицию, что все, кто не пошел штурмовать, воевать. <п Banana> это не потреб краины и животные. А когда речь дошла до него, и ему выдали повестку, он максимально, я не знаю, там, писал слезные посты, э -э объяснял 1500 причин, почему это неправильно, да, там, и вот, там, же, так, сторона защиты. М -м -м, ребят, я не то, что против вас, я просто против лицемерия. Для меня люди все видят. Вы разделяете людей на сословия. Вы разделяете людей на крепостных и очень-очень крутых. Когда такие очень-очень крутые, как вы, будут указывать другим, как штурмовать и что делать. Вы не соответствуете своим словам. Вы прежде чем что-то сказать, должны показать качественный пример. Вы должны сами показать, как надо делать. У меня вопрос к вам или к определенному роду политикам. Где ваши сыновья богатые? Они же все за границей. Как вы можете требовать от человека или от общества делать то, чему вы сами не имеете никакого отношения и пример не показывать? Я считаю, об этом надо говорить, и вы являетесь те, которые как раз вносят разброд в наше суспильство. Междуусобные внутренние конфликты появляются из-за вас, из-за того, что есть социальная несправедливость. И люди это видят, это Вы, они не дураки. Поэтому когда вы что-то говорите, соответствуйте своим словам. И это моя особистая позиция, и я пробачаю это за эмоции. Дякую.